Ну, посчитай, так? Командир метроты есть. Вот он. А -а -а. Прошу вас обеспечить наше подозрительное средство на связи. Да. Они 17, 15? Полевой ну... пол. все есть. Нас -а -а. принял. Мурчик? Это Мурчик? Это Мурчик. -о -о! Так. Так! Подожди

Розвертаємося що. Да. Ну дивись. Давай перевернемо його. О! Як с ним, там уже положим. Ну не очень рівне, бля. Та не уже, як не Що ми робимо? треба було розвернути наоборот? Та не сіть уже хай, тоді дві штуки пустимо в ту сторону. Да. Отлично. Теперь бляха муха. Только опять, только опять. Бляха муха, готов копать, то копать. Тили, тили, тесно. Подожди, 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 подожди. Там у нас тут пройти один можно, не ну, давай. Давай, давай, по воздуху. Бля. Так на его натривозят, <говорит> блядь. Давай, три что Синхронно, брат. давай, давай, блядь. Нагурцы. мы брать. Давай, давай. Давай, давай. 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 Это офигеннейшие пельмени. Ну да. А что остальное? Ну это перемало, вот это хребты, вот туда вот это. Да, пара. соя еще и все остальное. А соя соя дорого. Живы, соя, дорого. соя, дорого, да? Да. Хвосты кошки, они все дешевле, да? Да, А мыши, которые бегают над мясом. Ну, тогда которые... все 17... Да, офигеннейшие пельмени, я был в шоке. Что ж тогда я, честно, я перестал есть пельмени. Это, честно, я есть? Да я тоже не ем. По мне как пирожок как съесть с капустой или с картошкой лучше, ну, чем съесть с собаки пирожок, чем это то, что они делают, это пельмени. Вообще капец. У озера кошка типа кому-то подкинуть, потому что, что шаурма захотели делать. Кошка зачем просила? Господи, цепь. вы кашу с топором варите, да? А это расхается из-за этого. Я спит, кашу с топором варите. О. И Ой, вот это вот пенка, вот такой вот привкус, вот это вот запах, а, такой привкус, вот ё... это вот типа. Это есть у меня. А ты а, где я поставил? Игра. Как раз после Нового года Говорит, нет. А, ну иди сюда, что тут хочешь. А там игрушечки разные, туда-сюда. Ну не такая, как Начала расставать. И там такая... А сейчас есть это вот перловая каша, гречневая каша? Да есть? да, есть? все, есть. Тушенка, да? Сын? Ну, у нас здесь э у нас пакса. Полевая кухня здесь. Не понимаю, ну су раньше просто были ну, сейчас, ну, греч гречка с мясом, там мясо с гречкой. А, сух такие? Да, да. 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 Есть но, но... мясо с корловкой было. Вот тушенка, которую делает финис. Закупатые. Тут же мяса больше. Но все равно получается 70%. Это жидкость. Мяса мало. Это неправильно. Дурят. Капец. И, конечно, это не мясо. Жир а в основном какой-то. Хиски, писки, хвосты. Ну, уже что-то похожее на что-то, но в общем, торгует господин Порошенко. Да. Я еще помню советские времена, какая должна быть тушенка. При Советском Союзе мало чего было хорошего. Но тушенка была, извините, что надо. И скажем, если мы не принимаем плохое, но хорошее надо же как бы переносить отсюда сюда. Вкуса мяса нету. Зато на губах остается комбижир. Жуткая вещь. Ой. На что смальца есть в стороне. Зачем надо какой-то гадостью заливать более-менее приличный продукт, я не понимаю. Не, это не то мелкие кусочки, так как консистенция это не годится. даже быть кусочек мяса. Пусть он будет жирный, с жиром, с салом, но это должен быть кусочек мяса, а не вот такие вот, Шо, ну, фарш, не фарш, обрезки какие-то. Сколько там жидкости? Это с каким стандартом такое? Оно? Это тоже бред а не тушенка. Вот пусть Фрейм попробует и скажет, можно ее кушать или нет.